Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас у жывым эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта bel.biz пра дзёрзкіх беларускіх прадпрымальнікаў і смелых інвестараў, якія не баяцца ўкладаць у іх грошы. Гэта 16-й выпуск стартапніцы, а значыць, за спінай у нас 15 выпускаў стартапніцы, і мы можам падвесці нейкія прамежкавыя вынікі. Наш сённяшні госць — гэта Валерый Астрынскі, бізнес-анёл, сузаснавальнік сеткі Angels Band. Прывітанне, Валерый. Прывітанне. Ну, в прынцыпе, з кім жа, як не з бізнес-анёлам, падводзіць нейкія вынікі агляду стартапаў, да, Юлія? Да. Юлія Нехай, рэдактарка bel.biz, таксама ў нашай студыі, і дапамагае весці праграму. Валерый, распавядзіце, як настрой, як вы глядзіце на сённяшні беларускі бізнес, на ўвесь гэты стартап-рух? Аптыміст вы ці песіміст? Судя по моей майке, я оптимист, ну, так. Полный. Поэтому и, естественно, на стартап-сообщество я тоже смотрю с оптимизмом. Понятно, как и в любом бизнесе, индустрии куча всяких проблем и неопределенностей, но они здесь такие очень позитивные, все эти там неопределенности. Позитивные невызначенности. Это значит, это магчимости некие, да? Ну да, проблемы же не всегда являются возможностями. А як вот вы лічыце, беларускія бізнесоўцы, яны, калі нешта прадпрымаюць, да, прадпрымальнікі, яны рызыкуюць больш ці менш, чым, напрыклад, іх расійскія калегі, чым, напрыклад, іх заходнія калегі, да? Мы ведаем гэту вядомы анекдот гістарычны пра тое, што у беларускім гаражы ніколі не змог бы паўстаць Apple, да, корпорация Apple, потому что куча обмежеваний и рызыков. Мы уже видели стартапы с гаража. Стартап с гаража минулым разом у нас был, да, але ну он все ж таки еще покуль починается. Я хотел бы так сказать. Ну, возможности, конечно, всегда есть, хотя, ну, все мы отдаем отчет в том, что, конечно, работать в Беларуси немножко более рискованно. Ну, наверное, на процент странового риска примерно. Вот, ну, возможность это или ограничение, с другой стороны, может быть, люди, которые остаются, которые в гаражах работают, они более сфокусированные, могут то же самое, могут что-то сделать такое же, как и Билл Гейтс. Другое дело, что вырастить до такого размера, скорее всего, здесь не получится, и к этому надо относиться нормально. Беларусь все-таки там маленькая страна, и здесь нет там своего рынка IPO, такого объема капитала и экспертов, чтобы появился прямо здесь там Apple. Но он здесь может родиться. Як вы думаете, нема ці пакуль нема? Вот рынка, там законодаўства, не ведаю, ёсць рух, ну, насустрач там еўрапейскім сусветным процессам, да, сусветным нормам? Ну, в нас всех вселяет оптимизм ПВТ и то, что проходит в ПВТ, и 8-й декрет. Поэтому, конечно же, оптимизм и надежда есть. Если все пойдет в таком же тренде, как последних там по полгода, то должно быть все очень здорово. Але это только початок тренда, да? Конечно, да. Мы еще находимся в самом начале пути, и ангелы наши еще только развиваются. Фактически там мы свою сеть бизнес-ангелов создали только в прошлом году, еще там года и нету. Тоже такой своеобразный стартап. От, в Америке сети бізнес-анёлаў працуюць уже там 50 рокаў. Вот, поэтому мы здесь все находимся еще в начале пути. Але 8-й дэкрэт все ж таки змяніў, я не ведаю, гэта бізнес-клімат да лепшага, на вашу думку? Однозначно. Юлия, я весь час не даю тебе задавать питания. А я умею наслаждаться, по-моему, так хорошо получается. Ну, все ж таки, давай. Ну да. У меня вопрос такой. У Валерия, у него впечатляющий бизнес-опыт. И вот как предпринимательский опыт помогает бизнес-ангелу? Ну, предпринимательский опыт, наверное, может некое отношение к риску. Предприниматели — это все люди априори склонные к риску. И там, пройдя там, 20 лет опыта в бизнесе, там, начиная с реального сектора, я даю себе отчет, какой
риск в бизнесе несет каждый предприниматель. Вот. А занимаясь уже там инвестициями, мы тоже также рискуем, где-то мы там рискуем больше, может быть, деньгами, но меньше там своим временем там и увлеченностью именно в процесс. Что здесь все-таки немножко разные категории. Ты когда предприниматель, ты полностью там на фулл-тайме входишь там в свой бизнес, развиваешь свой проект, крадешь время там у семьи, у жены, у друзей, чтобы все там инвестировать в бизнес. Когда ты инвестор, это уже такое более лайтовая, конечно, ситуация. Если ты, конечно, не Уоррен Баффет, и это там не смысл твоей жизни. Ну, как насчет того, что инвестор постоянно должен быть вне зоны комфорта, постоянно с горящими глазами, постоянно в поиске и Ты прочее? все-таки путаешь, это предприниматель Нормально должен быть с Нет, горящими это на глазами. выпуске Академии бизнес-ангелов твой коллега, он именно так описывал, что да, давайте вы дерзайте. Ну, просто есть разные категории инвесторов. Конечно, есть люди, которые полностью увлечены, и это у них основной вид их там жизненного интереса, они занимаются только этим. Я тоже в этой академии учился и слышал теорию, но люди, инвесторы все разные. Мы когда были в Финляндии, в Финляндию в сеть бизнес-ангелов входят там 700 человек. Вот. Из них активно инвестируют 20%, половина это людей, которые в принципе там инвестируют, и это в основном это топ-менеджеры, которые где-то работают, и это как дополнительно у кого-то хобби, у кого-то там какой-то там хобби с надеждой там на материальное, конечно, какое-то Ты чем вознаграждение. занимаешься? Я хожу пиво попить и в бильярд поиграть. А ты чем? А я инвестую в стартапы. О, классное хобби. Слушайте, если это будет такой тренд, что люди, которые играют в казино, они будут инвестировать в стартапы, это же, согласитесь, будет здорово. В принципе, я думаю, что они заробят больше. Худшее за Не все. точно. Але это не докладно. Да, это не точно, но, по крайней мере, что точно, это в этом больше позитива. Ну, и для экономики это явно лучше. Ну да, для экономики лучше. Так там просидеть всю ночь в казино, там, соответственно, утром пришел разбитый, расстроенный. Вот, ну, что так, даже если деньги потерял, то это, как говорится, не... Все-таки некая корысть. Да, можно себе свету и придумать громадству. какое-то оправдание, да, что вот сделал. А вот у меня такой вопрос еще. А как вот вообще ты общаешься с фаундерами? То есть что тебе важно в личности фаундера? Например, я как-то читала интервью с Викторией Тигибко, да, это очень успешный инвестор украинский, и она сказала, что как-то отказала в инвестициях, когда встретила стартаперов в бизнес-классе. То есть для нее это такой маяк о том, что, скорее всего, деньги они будут тратить не очень осмысленно. Хотя это не Что точно. такое стартаперы в бизнес-классе? Ну, то летел есть в самолете на бизнес-классе. машине ён дорогой, просто, да. я зразумеў, Ну, бізнес-клас в самолете, самолета. да. Я уявіў себе вучебную аудиторию, просто думаю, что такое бизнес-класс. Наоборот, видать, там бизнес. Вот, то есть вообще как, когда сразу тебе приходит человек, сколько вот ты с ним общаешься, сколько у вас итераций проходит и прочее, прежде чем ты решишь дать ему деньги? Ну, я думаю, что итерация пройдет явно там не меньше 5. То есть некоторые мои там израильские коллеги, они там 1,5 года смотрят за стартапом, с ним где-то встречаются, вечером пьют пиво. Там надо понять, что за человек, какие у него там жизненные ценности там, и интересы. То есть, ну, у нас по нашим претендентам, ну, где-то, наверное, там раз 5, в принципе, наверное, на каких-то встречах я с человеком там пересекаюсь, смотрю, что за человек, если у нас там по крайней мере, химия там одинаковая, мы смотрим там на какие-то вещи, и вижу ли я у него эти вот горящие глаза, что он будет гореть своим проектом и постоянно на фулл-тайме именно вот им заниматься. То есть я, конечно, смотрю в первую очередь увлеченность, какие-то моменты, связанные с лакшери жизнью, ну, мне кажется, у нас просто в Беларуси не сильно это распространено. Но среди стартаперов я такого там особо не наблюдал, что люди, которые ищут инвестиции, они там уже ездят там на Каенах. А я знаю примеры. А есть какие-нибудь... Значит, это, наверное, профессиональные старtaперы. Мы, может быть, еще пока с непрофессиональными работаем. Есть какие-нибудь триггер у человека, у стартапера, у человека, який звертається до вас, до бізнес-анёлаў по інвестицыі, і вот вы адразу разумееце, что все, конец. Не будем мы инвестовать в этого человека. То есть триггер именно негативный? Да, негативный.
Ну, негативных, думаю, что много. То есть, если я увидел, что он соврал, то есть я тогда уже не могу человеку, естественно, там доверять. Вот если я вижу, что какие-то там избыточные понты, о которых ты там говоришь, тоже там, соответственно, это негатив. Вот именно вот про ту, наверное, химию, о которой я говорю, она там состоит из многих таких триггеров, потому что так как там в статистике нормально надо просмотреть там сотню проектов в один проинвестировать, то, естественно, в каждом проекте какой-то там триггер срабатывает. И это как раз найти свой проект, наверное, найти тот проект, в котором у тебя будет меньше какого-то там негатива в отношениях там с фаундером, ну и вообще там опасений. У меня вот вопрос такой возник, я вспомнила, вот ты сказала, что, в общем-то, израильские коллеги, у них может итерация продолжаться 1,5 года. Вот нет ли здесь такой немножко опасной ситуации вот для стартапов? Им же 1,5 года нужно на что-то жить, да, и вот встречается он с другим фаундером, там, ну как дела, как ты поговорил, ну а уже 1,5 года меня маринуют, и ничего не В дает. Израиле просто, там апельсины растут на древах, ты пошел... Ну, может быть, мы говорим про разных, на самом деле, инвесторов, да. Я общался в Израиле с ребятами, которые управляют венчурными фондами, там, конечно, когда там чеки там миллион плюс, да, там венчурный фонд смотрит побольше. Ангелы тоже бывают разные, там ангелы, которые $500 000, и ангелы, которые $50 000 могут проинвестировать. Ну и, соответственно, естественно, что когда стартап очень хороший, то его хотят все там к себе там зазвать и заинтересовать, кроме своих денег, своей там экспертизой. Ну сколько сейчас вот в твоем личном пайплане стартапов? Ну, я пока проинвестировал в 2 стартапа там, за прошлый год. Я там не позиционирую себя как профессиональный инвестор, скорее я как человек, который развивает такую-то экосистему. Мне просто нравится, я считаю, что это важно там, для нашей страны, в принципе, для сообщества, наличие устойчивой системы вот, ангельской инвестора. Ведь согласитесь, то, что мы вывели людей из, так сказать, определенной тени, и они не побоялись назваться инвесторами. То есть это тоже говорится, первый шаг. И тоже это надо каким-то образом немножко там преодолеть и поменять там свое там отношение и ментальность. Потому что, как бы у нас принцип открытости, что, в принципе, стартапы, большинство хотят анонсировать свои инвестиции, потому что им в основном надо публичность там, дальше, чтобы инвесторов привлекать. Но тем не менее, сколько вот стартапов в твоем пайплане, да, и какая-то тематика? Два я проинвестировал, и где-то там на 5 стартапов я смотрю, где-то общаюсь, смотрю где-то активнее, где-то больше смотрю вместе с коллегами. Вот, мне комфортнее участвовать в проекте, когда я не являюсь там лид-инвестором, а когда там лид-инвестор человек более опытный там, или в технологии, или именно в инвестировании в стартапы. Ну, как бы это моя позиция. Решение инвестировать, это зависит от самого проекта или от того, с кем ты будешь инвестировать? Сябры, я вымушаны вас перерваць, тому што нам час перапыніцца на кароткі выпуск навінаў і музычную паузу на Еўрарадыё. Пакуль што у нас атрымліваецца класная размова пра, як это кажуць, асаблівасці нацыянальнага інвеставання, да, у стартапы. Госць студыі Еўрарадыё Валерый Астрынскі, сузаснавальнік адзінай беларускай сеткі бізнес-анёлаў Angels Band. Сустрэнемся праз 4 хвіліны і працягнем гэтую размову. Не пераключайцеся. Обещали, шалили, разевали, валили, то ли дело стелили, или вылили, уходили, делили, пролетали мимо меня, а над нами звезды горят, а под нами птицы парят. А над нами звезды горят, а под нами птицы парят.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Свет глядзіць сёння на Беларусі, многія краіны разлічваюць на яе падтрымку. Пра гэта Александр Лукашенко заявіў сёння ў Баранавічах на сустрэчы з тамтэйшым актывам. Цытую: «Беларусь стала эпіцэнтрам нашага рэгіёну ў сілу таго, што мы з вамі, сціснуўшы зубы, ўсё вытрымалі. Увесь свет глядзіць на Беларусь, пачынаючы ад Норвегіі, Швецыі і Фінляндыі, заканчиваючы Африкой», заявил Лукашенко. Баранович – город особый. Он находится на перекрестке всех дорог и путей, особенно главной нашей магистрали, которая идет с Китая на запад Европы. Сегодня уже так надо говорить. И это направление по железной дороге, воздушным транспортом и наземным автомобильным только будет усиливаться. И перед нами стоит задача развить экономику этих регионов. Заявил Лукашенко ў Барановичах. Па дарозе ў мемарыяльны комплекс Хатынь затрыманыя 4 актывісты руху салідарнасці разам. Піша пра гэта Павел Северынец у сваім фейсбуку. Затрымалі Надзею Батуру, айца Вікенція, сяржука Мацкойця і кіроўцу. Яны ехалі ў Хатынь, каб ускласці кветкі. У Хатыні сёння дзень памяці, прымеркаваны да чарговай гадавіны з дня спалення вёскі. Нагадаю, што ў Беларусі ўсяго спалена. Дзе з людзямі, дзе? Так, 9000 вёсак. У Пухавіцкім раённым судзе распачаўся працэс над паэтам Славамірам Адамовічам, які стаў шырока вядомым у сярэдзіне 90-х вершам «Убей прэзідэнта». Цяпер Славаміра Адамовіча вінавацяць у крадзяжы з пранікненнем у хату. Сваю віну Адамовіч цалкам прызнаў і папрасіў у пацярпелага Ляшчынскага прабачэння за зробленае. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Гэта стартапніца, сумесны праект нашай станцыі і сайта bel.biz пра дзёрзкіх беларускіх прадпрымальнікаў і смелых інвестараў, якія ўкладаюць у іх грошы. Наш сённяшні госць Валерый Астрынскі, сузаснавальнік адзінай беларускай сеткі бізнес-анёлаў Angels Band. Прывітанне, Валерый, яшчэ раз. Юлія Няхай, рэдактарка bel.biz, таксама ў нашай студыі. Валерый, вось што вельмі цікавае прагучала на самым канцы нашай размовы, гэта тое, што, як для мяне, абсалютна новая інфармацыя. Інвестары бываюць, як бы это сказаць, розныя, і ў іх розныя ролі. Вы кажаце, што ёсць лід-інвестар, і можна як бы так сказать, за спиной у некага, а можете про гэта распавесці? Як вы, я так разумею, вас 10 человек там недзе у Angels Band? Больше 70 уже. Около 80. Отстал я от часу, я не ведаю. Фильм отстал. Мы очень быстро растем, как стартап. Ну, все правильно, да. Экзит у вас. Вось, а якія... Крутое пытанне. Хоть один. Вось, але... Давайте з экзітамі пасля. Вось, якія там ёсць ролі, якія тактыкі інвеставання, пра што можна сказаць? Можа, нехта, хто нас зараз слухае ці паслухае, ён думае, я б таксама хацеў там у Angels Band, але ў мяне там нема таго. Как вы вообще решаете, кто будет лид-инвестором? Так как все наши инвесторы, это у них не основной вид деятельности, так скажем, у всех свои или бизнес-направления, или они там работают на топовых позициях в разных компаниях, банках. Соответственно, они не могут очень много времени уделять инвестированию, работе со стартапом. Когда находится лид-инвестор, то есть это человек, который готов больше времени уделить проекту, как правило, он может больше денег внести в нашем синдикате. Его обычно все поддерживают, потому что, может быть, у нас еще пока такая сформировалась практика, у нас нет конкуренции за лид-инвесторство и нету, в принципе, особых каких-то преференций этому человеку. Так как мы понимаем, что мы еще сами все там учимся, нет у нас еще огромной экспертизы, то фактически человек, принимая на себя лидерство в раунде, он тоже проходит определенное обучение. Потому что как работают те же финны, там есть уже определенная
когорта опытных инвесторов, которые там, соответственно, и экзиты были, и работают там уже десятилетия. Вот. И остальные инвесторы соглашаются отдать ему какой-то дополнительный процент за то, чтобы он вел сделку, он там больше времени уделял проекту. У нас пока это все на инициативе. У человека есть время, готов он чуть больше, чем остальные инвесторы, уделять времени проекту. Все остальные инвесторы, грубо говоря, договариваются, что доверяют этому товарищу, там, если надо, выписываем юридическую доверенность, и он уже, соответственно, дальше от нашего синдиката ведет все переговоры и дальше контролирует проект и ведет с ними работу. Извини. А что происходит потом? Вот вы проинвестировали, вы прописываете, что, допустим, раз в квартал вам стартап предоставляет отчетность, или что? Вот, как часто вы условно пушите фаундера, да, и все, или вот только один человек, лид-инвестор контролирует постоянно? Как бы это тоже все индивидуально абсолютно все. У нас еще нету какой-то четкой инструкции, потому что проекты все разные фаундеры и разные синдикаты у нас создаются. Ну, на тех претендентах, которые у нас уже были, как правило, раз в месяц, иногда там раз в 2 месяца по согласованной форме фаундер сбрасывает информацию, что он хотел бы сделать, к примеру, в ближайший период, и такой же там отчет, что сделано за прошлый период. И потом, соответственно, по каждому периоду мы просто сверяемся, что получается, что не получается, если не получается, почему. То есть, ну, это так как мы не берем большую долю в проекте, в принципе, синдикат не берет больше 10% в стартапе, поэтому мы не имеем никакого там ни блокирующего пакета и не можем концептуально какое-то решение фаундеров заблокировать. Только консультационное решение — это уже там дело фаундера, прислушаться к нам там или нет. Ну, как правило, все ребята адекватные, они понимают, что их энергия все-таки нуждается в каком-то там нашем опыте, по крайней мере, там посоветовать. Вот вчера вечером я смотрела интервью с Аркадием Маренисом, очень интересный российский бизнес-ангел, и он рассказал анекдот, оказывается, старинный, о том, что если ты зашел в комнату, говоришь с фаундером, и в этой комнате есть кто-то еще, это значит, что ты зашел не в ту комнату. То есть он очень негативно относится вот к синдикатам, и для него синдикат — это только если инвестиции какие-то до миллиона, то есть это очень такие большие чеки, да. Вот. Вы, в общем-то, у вас есть практика именно синдицированных сделок, и вот расскажи, что, например, лично для тебя важно в личности инвестора. То есть ты с ним идешь в баню, ты с ним идешь на Килиманджаро, например. То есть это ведь все такое очень долгие отношения. Ну да, и как правило, синдикаты, если не образуются, то они образуются из людей, которые, в принципе, там друг другу симпатичны. Им там интересно общаться вместе, встречаться. И инвестиция в проект – это как дополнительная точка общих интересов. Вот у нас появился общий проект, соответственно, мы чаще встречаемся, где-то там, соответственно, обсуждаем этот проект. Я не думаю, что гармонично может выглядеть синдикат, где кто-то там из инвесторов там негативно друг к другу относится. Поэтому как бы здесь нету, в принципе, не может быть какой-то конкуренции, потому что все равно все находятся в одной лодке, или проект прогорит, или взлетит, все равно там у всех инвесторов одинаковые условия. Але складана ўявіць сабе, каб 70 чалавек бізнесоўцаў, якія вот на адным рынку існуюць на беларускім, былі ўсе збліжаць, наоборот. Ну я не ведаю, але каб яны ўсе былі ў добрых адносінах, каб раней да стварэння гэтай сеткі бізнес-анёлаў ніхто нікаму нідзе не перайшоў ніяк дарогу з гэтых 70 чалавек. Як вырашаюцца такія вот міжсабовыя пытанні? Конечно, там рынок Беларуси он не такой большой, чтобы люди там друг друга не знали. Обычно там через второй рукопожатие все равно там любого там бизнесмена знаешь. И, естественно, и в нашей организации есть там такие прецеденты, что люди в прошлом имели какой-то друг с другом негативный опыт. Ну, в этой ситуации они просто не входят там друг с другом в синдикаты, в
общее. Это синдикат же не значит, что все 70 человек в него входят. В него входят там 5 человек. Эти 5 человек, им там интересно встречаться, ходить в баню, как ты говоришь, ну, и иметь какие-то свои личные Ёсць нейкі парытэт, да? Там мінулае там недзе засталося, а тут можна, в принципе, паасобку і з тымі, хто табе падабаецца менавіта. Ну, я считаю, что все равно там мы не прописывали какой-то жесткой инструкции. Вот. Все-таки должно как-то гармонично выкристаллизоваться. И наши какой-то опыт будет... Мы будем как-то его потом оформлять и, может быть, и формализовать. Но на сегодняшний день, в принципе, отношения очень дружеские, потому что в этом виде инвестирования нету какой-то конкуренции. Когда тебе приходит проект, даже по мировой статистике только там 7% там самых топовых инвесторов смогли определить, что этот проект был единорог, и у него был классный потенциал. Поэтому, когда тебе приходит, это абсолютно непонятно, там надо в него инвестировать, там классно, он не классный. И здесь, скорее всего, не работает фактор не конкуренции, а фактор каких-то людей, которые, да, говорят, я в него проинвестирую. И уже больше там за этим человеком собираются те, ну, кто там доверяет там, этому там инвестору, и, в принципе, ему там комфортно быть с ним в синдикате. Вам не здаецца, што ўсё, што зараз адбываецца, ну, можа, не ўсё, але шмат чаго з Angels Band у межах гэтай сеткі, гэта ўсё ж такі нейкая, ну, трэніроўка пакуль, я не ведаю. Так не скажу, што гульня, да, але вось вы ўвесь час паўтараеце, што няма нейкіх жорсткіх рэгуляцый, да, што вы можаце юрыдычна замацаваць адносіны паміж інвестарамі нейкай распіскай, а можаце і не замацаваць, напрыклад, да? Вось, ну, все ж таки та разминка нейкая перед нечым сур'ёзным, ці это ўжо вот сапраўдны бізнес? Может, вообще это какая-то новая стадия такого позитивного бизнеса, когда... Да, я не скрываю, что мы пока там не являемся такой супер опытной сетью. И на самом деле это для нас, для многих практикум такой, что часть инвесторов к нам приходит из реального сектора, в принципе, так как и я пришел. Люди ничего не понимают в IT, но им интересно. Они видят, что этот рынок растет, в отличие от их стандартных рынков, где они работают и где они там извлекают свои дивиденды. Они хотят в этом разобраться. Вот инвестирование в стартап – это довольно такой нормальный вариант, чтобы понять, твое это, не твое, да, там проектов куча в разных сферах. С одной стороны, у тебя есть возможность вообще там выйти на такую некую орбиту и посмотреть, что же там происходит, какие проекты рождаются, что там тебе ближе. То есть я не исключаю, что какая-то часть там инвесторов, которые у нас здесь потусуются, так сказать, в наших ангелах, они потом решают, что нет, это там не мое. И у нас уже были ребята, которые уже выходили из сети, они говорят, не, мы будем заниматься своим бизнесом. Вот все-таки я себя чувствую больше там предпринимателя, там, а не инвестора. Вот. Но большинству людей, которые приходят, им все-таки интересно, потому что это очень полезно для расширения твоего кругозора. Вот. Ну и, конечно, для получения нового опыта, потому что, конечно, образовательная составляющая у нас серьезно. Мы ездим по разным экосистемам, смотрим, как работает в разных странах ангельское инвестирование, там, литературы, наши там встречи ежемесячно. То есть они носят довольно серьезно. Магуру. Что? Обучаете стартап-хабе Магуру? Ну, мы там и Магуру, и с финнами работаем. Если появятся новые акселераторы, будем в новых обучаться. Я считаю, что чем больше образовательных программ здесь в Беларуси, тем лучше. Ну, да, безусловно. А ёсць прыклады таго, каб прыцягваць інвестыцыі ад беларусаў, якія з'ехалі за мяжу працаваць, жывуць за мяжой, да? Ну вось рэалізуюць сябе там экспату. Бо, на мою думку, важнейшая праблема, якую мусіць вырашыць Беларусь зараз, это вяртанне ў тым ці іншым статусе якасці экспатаў, да? Ці ёсць сярод бізнес-анёлаў зараз такі? Я боюсь сказать точно, по-моему, 4 или 5 человек, которые сейчас вступили в сеть, они не живут в Беларуси, они там или имеют вид на жительство, или, в принципе, гражданство другое. То есть это ребята есть из Китая, из
Америки. Классно. Вот. И пока что там инвестиций конкретно от этих людей нету, но они смотрят, соответственно, там общаются в нашем нетворкинге. Конечно, уже там были предложения, что давайте будем смотреть такой проект, который вот интересен там для нашего региона Филадельфии, потому что вот у нас есть вот такие-то там проблемы или потребности, такой вот есть тренд, и вот я буду смотреть там на эти проекты. Или там парень, который живет в Китае, он говорит, вот мне интересны проекты, которые вот могут ориентироваться на азиатский рынок, поэтому вот я хочу тоже смотреть здесь. Якія тэматычныя групы стартапаў, тое, што распрацоўваюць беларускія IT-прадпрымальнікі, вам падабаюцца, і што вы лічыце перспектыўнымі сферамі зараз вось у гэтым IT-бізнесе? Ну, лично мне больше всего нравятся проекты в сфере здоровья и образования. То есть и также считаю, что это направление очень перспективное, там онлайн-образование, все, что связано с человеческим здоровьем, с продолжением жизни, то есть это такие тренды. Там, до нас еще не дошли проекты, связанные с бессмертием, хотя в Америке они там набирают обороты, и тоже рынок очень сильно растет. Мы на Еўрарадыё запустили программу, якая называется «Першыя 100 гадоў». Ну, таксама прысвечаная здароўю. Юлія, ты пагодзішся з гэтым? Мне здаецца, што тыя прадстаўнікі медычных стартапаў, якія прыходзілі да нас, яны якраз такі выглядалі вельмі крэпенькімі такімі, да? А вот с эдукацией у нас никого не было. Да, с образованием у нас не было, к сожалению. Ну, медицинские стартапы все были хорошие, и еще другие хорошие медицинские стартапы придут в гости, конечно. Вот, а с образованием, к сожалению, не было, хотя когда мы проводили исследование Магуровское, там, по-моему, 10% всех вот стартапов, которые приняли участие в опросе, это были образовательные проекты, кстати. То есть такие проекты у нас есть вообще. Ну, на Social Weekend много появляется образовательных проектов. Сябры, ведаеце, што я вам скажу? 4 хвіліны застаецца у нас да выпуска навінаў, калі мы стартапніцу мусім скончыць. Юлія, калі засталося вот на гэтым аркушы важнае, вельмі адно пытанне, якое трэба задаць, якраз зараз час. Я нават вот не буду вмешиваться и задавать свои. Ну, в принципе, все важные вопросы, которые я хотела спросить, я уже спросила, наверное. Ой, Юля, давай тогда анонсируем, что нас приняли в европейскую сеть бизнес-ангелов. О, что это значит? Это такая глобальная европейская движуха, в которую входят разные сети из разных стран, то есть там просто такой безумный нетворк инвесторов, проектов, не знаю, там в их базе может быть там 1 миллион проектов, которые там рассматривают. И как бы в европейских странах, в Америке это такой тренд, они пытаются сделать инвестирование в стартапы, в принципе, как национальным таким хорошим хобби для людей, у которых возникает некий там излишек финансов, вместо того, чтобы нести все на депозит. Вот у них есть разные модели, можно там инвестировать по $500, по 1000 там, в какие-то небольшие фонды, которые потом, соответственно, через разные онлайн-платформы инвестируют в проекты. И это, соответственно, дает очень огромный всплеск там, и в инвестициях для стартапов, ну, соответственно, и рост проектов там происходит качественно. Поэтому мы вошли в глобальную сеть, что это нам дает. Значит, мы в первую очередь, конечно, обучение, там будем ездить по конференциям, участвовать в их вебинарах, образовательных программах. Ну и европейцы там признали, что да, что вот в Беларуси тоже появилась сеть. А в Беларусь могут прийти иностранные инвесторы благодаря вот ЕБАН? Могут ли иностранные инвесторы инвестировать в проекты белорусские? Да, конечно. Сябры, на этой станоўчай вельмі навіне, неспадзявана для мяне абсалютна, але мы скончым сённяшнюю стартапніцу. Нашым госцем быў Валерый Астрыцкі, беларускі бізнесовец і сузаснавальнік адзінай беларускай сеткі бізнес-ангелаў Angels Band. Мы з ім размаўлялі пра інвеставанне, неяк не дабраліся да ацэнкі тых 15 стартапаў і праектаў, якія былі ў нашай студыі, але ладно, у прынцыпе, час все расставіць, час і экзіты, да, все расставіць на свае месцы. Дзякуй вам, Валерый, да пабачэння. Юлія Няхай, рэдактарка bel.biz, таксама была ў нашай студыі, дапамагала весці праграму. Да пабачэння. Юлія, Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё літаральна праз 20 хвілінаў.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. — 20 хвілінаў. Прывітанне ўсім слухачам. Прывітанне У друзей. Прывітанне ўсім слухачам Инвестировать это зависит. Олег адзінай беларускай сеткі бізнес-хвіліны і працягнем гэтую размову, не пераключайцеся. Или Як это кажуць, асаблівасці нацыянальнага вымушаны вас перарваць. от того, с кем ты будешь инвестировать. Сябры вымушаны, сябры Свет глядзі Особый. Он станцыі і сайта Вяртаемся ў студыю. Вяртаемся ў студыю. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Гэта стартап-праект нашых адзёрскіх белапрадпрымальнікаў, якія ўкладаюць у івальнік адзін Юлія Няхай, рэдактарка Бел. Валерый, вось
Праграму да пабачэння. Юлія, Побачення. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё літаральна праз 20 хвілінаў. Еў. Вітаю пры мікрафоне Зміцер Лукашук. Распачынаем праграму Форум Беларусь. Форум 1.
Перарвемся на кароткую музычную паузу, пасля якой працягнем абмяркоўваць з мастаком Алесем Пушкіным абвяшчэнне незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 года. І ад прыватнай гісторыі мастака звернемся да творцаў мінулага стагоддзя, які след у творчасці айчынных мастакоў і пісьменнікаў пакінулі гады існавання БНР. Даведаемся неўзабаве. Вяртаемся ў студыю. Зміцер Лукашук пры мікрафоне. Працягваем абмяркоўваць Дзень волі разам з мастаком Алесем Пушкіным. Форум 2. А пакуль перарвемся на музычную паузу, пасля якой звернемся да тэмы сучасных культурных мерапрыемстваў з нагоды святкавання Дня волі і рэакцыі чыноўнікаў на іх. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё і працягваем размову з мастаком Алесем Пушкіным. Форум 3. А наперадзе апошняя частка праграмы «Форум Беларусь». Пры мікрафоне Зміцер Лукашук. Апошняя частка праграмы «Форум Беларусь». Разам з сённяшнім госцем Алесем Пушкіным падагульнім, як Дзень волі адзначалі мастакі некалькі гадоў таму і ці цікавіць гэтая тэма маладых творцаў. Форум 4. Гэта была праграма «Форум Беларусь». Пры мікрафоне для вас працаваў Зміцер Лукашук. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё. Петрович, закончится эфир? Я сейчас не